Братишка-бармен, налей немного текилы. Она меня так убила и разорвала сердце мое. Братишка-бармен. Ну что, відпочинемо сьогодні? Що, дівчанки, вип'ємо? То ти представляєш? Ні, не дивіться, вообще как. То ще козьол ніякий, вони всі такі. Так, то це просто давай вип'ємо за нас нормально. Куди їдемо? Ама! Подайте алкоголі. Братишка-бармен, налей немного текилы. Она меня так убила и разорвала сердце мое, братишка-бармен. Ты не суди очень строго, налей себе ради Бога и со мною поговори. Плохой бармен убийца, хороший бармен это врач. У хорошего веселые лица, у плохого за баром плач. Ти не прячь свою душу, братишка. Свою душу, братишка, не прячь. Он нас защитил, он попал. Алло, да, такое платье классное купила. Белое, с рюшечками красными. Все, буду еще собираться на день рождения. Да, все, тогда пока. Сейчас моя невеста придет.
никого не будет в доме, кроме сумерек. Один зимний день в сквозном районе незадернутых гордин, незадернутых гордин. Ой, не волнуйся, не волнуйся. Я тебе сейчас такую историю только расскажу. Опять за вертикной прошлогодней. Я не знаю, он вообще за Львовом. Я прихожу, а он уже здесь. Все нормально. Забыли об этой истории. Я пошла собираться. Зимы и ночь. Но я ничто по потере пробежит в торжественной дрожи. Тишину шагами меря, тишину шагами меря. Тишину шагами меря. Ты как будущность. Как вы меня задолбали! Ушли отсюда! Оба! Ах, оба, а тут и я тут. Двери в чем-то белом, без причуд в чем-то в прелести. Да уйдите уже! Как вы не понимаете, вы все разрушаете! Из которых хлопья шьют. Подъем! Из которых хлопья шьют. Никого не будет в доме, кроме сумерек. Зимний день в сквозном районе незадернутых гордин. Мила, это ты? Мила, это ты? А! Ты что, ты хочешь заболеть? Где? Нет, нет, нет. Всем пока, все булки. Когда это уже все закончится? Ты все испортил. Вставай, вставай. Моя любимая. Кошмар. Он ведь хороший, прекрасный. Не волнуйся, ты обязательно с ним помиришься. Не переживай. У осени. Где моя любимая? Осень не ответила проливным дождем. У дождя я спрашивал, где моя любимая? Долго дождик слезы лил за моим окном. Я спросил у месяца, где моя любимая? Месяц скрылся в облаке, не ответил мне. Я спросил у облака, где моя любимая? Облако растаяло. Можно такси? Куда? Во Львов. Садись. По улице моей. О, сыночку. Готов. Ты же вернулся? Ну, як вы? Звучат шаги. Мои друзья. Я был в татарме. Друзья мои. Вона настільки прекрасна. За неї кращої нема. Розкажи трошки про неї. Мама, її треба бачити. Вона настільки чудова. У одиночество, як твій характер. Поживемо, побачимо. Посверкиває циркулем железним. Як холодно ти замикаєш в круг. Не внемля уверення безполезним. Дай стать на цыпочки в твоем лесу. О, на Настя, том конце как ты меня нашла? Замедленного ты мне кое-что шеста.
А що ти тут робиш? Найди лісу. Та кожен ти у мене глупенький, у нас же адреса одинакові. Піднести к лицу. Я тепер нікуди тебе не відпущу. Ищу жить сиротство, как блаженство. Даруй мені тиш твоїх бібліотек. О, це твоя Катя приїхала? Твоїх не концертів строгі мотиви. І мудрая я позабуду тих, хто умерли или доселе мудрость и печаль. Свой тайный смысл доверят мне предметы. Природа, прислонясь к моим плечам,